Ну и слава Богу. Так много нас там. В Инстаграме пошло. Ну подожди минутку. Ничего страшного. Добрый день, дорогие друзья! Рады снова приветствовать вас в нашей рубрике «Прямой эфир с гостем». И сегодня у нас в гостях председатель Союза абхазских добровольцев Карачаево-Черкесской Республики, депутат Народного собрания парламента Карачаево-Черкесии, заместитель председателя Комитета по промышленности и строительству парламента КЧР Заур Гузерович Дзугов. Салам алейкум, Заур Гузерович. Большое спасибо, что нашли время уделить внимание нашему эфиру. Мы очень давно хотели вас пригласить и очень давно ждем вас. Очень надеюсь, что разговор у нас пройдет в такой теплой дружеской обстановке. Вы человек политики, парламента, понимаю, что вам, наверное, непривычно так на диване вести беседу задушевную со своими братьями по ту сторону камеры, но очень вас прошу расслабиться, сбросить вот эти оковы, как сказать, солидности, оковы системности, и давайте такой понебратский разговор с вами сегодня проведем, если вы не против. Давайте попробуем. Друзья, я напоминаю вам, присоединяйтесь к нам на наш канал видеохостинга YouTube. Для этого вам нужно зарегистрироваться в сервисе Google. Это очень легко сделать. Приглашайте также своих друзей, родных, близких. Чем нас будет больше, тем больше абазин будут узнавать о таких выдающихся личностях, например, как Заур Гузерович. И, пожалуй, начнем. Заур Гузерович, вот я вас знаю, если честно, со стороны больше как спорт. Но при этом как-то, еще будучи студентом, я видел список депутатов Народного собрания, увидел родную фамилию, я тоже Дзугов, если кто-то не знает. Наверное, пожалуй, начнем с беседы о вашей деятельности в плане политики. Расскажите, пожалуйста, как так получилось, что вы вот в Народном собрании, какими именно вот комитет именно по промышленности и строительству, это как-то ваша специальность? Вот, как так вообще, как получилось, что вы попали в политику? Мне интересно. Ну, в политику попал я, это у меня, кстати, второй созыв. Первый созыв, тогда еще парламент был, у нас 73 человека, и половина шли по одномандатному, а остальная часть шла по списку. Ну, для себя я тогда решил, что, ну, как, мысль пошла сразу, может быть, не от меня, ну, ребята, близкие. Тот момент был такой, немножко в республике, как сказать, сегодня более-менее стабильно, а тогда было не то, что там война или что-то, ну, было больше непонятного, в моем понимании. Ну, и все равно, хотим, не хотим, мы же общаемся между собой, и так, и это. И ребята близкие, естественно, те, кто были со мной в Абхазии, и вообще здесь, с кем я дружу с детства, кто меня знает, кто знает моих родителей. Как-то предложили, сначала было как-то, ну, сказать несерьезно нет, но разговор был какой-то такой, обо всем, ни о чем. А потом один подхватил другого, подхватил, давай ты, давай я, говорю, ну подожди, почему я? Ну, не знаю, они решили так. Я говорю, ну давайте попробуем. И там разные варианты пошли. В какую партию, в какие списки, туда-сюда. Я для себя сразу. Я говорю, если мы решаем, что вот вы меня выдвигаете, иду, тогда я иду только по одномандатному. То есть одномандатный у нас от списков чем отличается, я думаю, вы знаете, да? Всем объяснять не надо, если надо. Вот. И поэтому я зарегистрировался по Бихабльскому району тогда, и нас было 8 человек на одно место. По одномандатному списку. 8 человек. Ну, и волей судьбы Всевышнего, друзей моих, родных, близких, кто меня знал, кто знал моих родителей, ну,
получилось так, что мы выиграли эти выборы. И с хорошим отрывом, я вам скажу. Где-то ближайший соперник более чем на 360 голосов по одномандатному округу взял. И вот первый созыв, где-то в течение года я был просто депутат, потом я был заместителем председателя комитета у Червоновой, это по медицине, первый свой созыв. Второй созыв уже избирательные округа сократились, нас стало 50 депутатов, и одномандатные отменили. Честно говоря, если были одномандатные, я пошел бы еще раз на одномандатные. Когда отменили одномандатные, и только списки, 50 человек. При формировании списков я являюсь членом Единой России, ну, был праймерис. Получилось так, опять волей судьбы, наверное, что я второй раз подряд являюсь депутатом Народного собрания. Потом был заместителем председателя по аграрной политике определенное время. Сейчас являюсь заместителем председателя по промышленности и строительству. Ну, как-то вот так. Да, большое спасибо. Честно сказать, я этого не знал. Вот, я думаю, очень много людей сейчас узнали эту сторону. Большое спасибо за этот рассказ. Вот, в принципе, честно признаю, вот эти эфиры как раз и нацелены на то, чтобы узнать о видных деятелях нашего народа получше. Вот их со стороны больше такой не работы, а вот с другой стороны, какие они есть и как это все у них. Вот, путь к успеху, грубо говоря. Спасибо, если надо говорить, именно тут надо спасибо сказать людям, которые поверили мне. Я и по сей день стараюсь оправдать их доверие. Не думаю, что все получается, что было задумано мной и моими избирателями. Ну, сегодня как-то вот так. Делаем, что можем. Иногда чуть-чуть больше, чем... Приятно слышать. Вот здесь, Заур Гузерович, расскажите, пожалуйста, подробнее о вашей миссии и членстве в правлении Ассоциации абазинских общественных организаций «Апсадгил». Уже чуть больше года, получается, как ассоциация существует. С ней же считаются ассоциация с именем, какое письмо она ей написала, они все находят свой ответ, зачастую положительный ответ, утверждающий ответ. И мне бы хотелось побольше узнать, и я так думаю, нашим зрителям тоже, какие планы у ассоциации, какие идеи для реализации поступают с вашей стороны? Ну, насчет ассоциации что могу сказать? Я, в принципе, наверное, не специально, но у меня получается в жизни как-то все время я активный, все время где-то в каком-то движении. До создания Апсадгил, вот, больше уже 3 лет, я возглавляю Союз абхазских добровольцев Карачаево-Черкесской республики. Это союз создан, первый ее вообще инициатором был Мусар Абиевич Такушинов, он сегодня находится в Абхазии. Вот он создал ее, ну, естественно, нашей помощью, но идея была его, он был создателем, даже вот этой рутинной работы, оформления всего этого через Минюст, через все эти дела, и печати, и штампы. Он руководил, но потом, волей судьбы, он переехал жить в Абхазию. Потом ребята у нас занимались, Банов Абу Юсуф один момент возглавлял, потом Ахмед Кишмахов, как-то так. И потом ребята, не знаю почему-то, честно говоря, это вообще, как я стал председателем Союза, если это кому-то интересно, мне самому как-то, я вообще отсутствовал, когда этот вопрос решался. Я был где-то в Краснодаре, в дороге, мне звонят ребята, ну, мы общаемся, там у нас свое боевое братство, оно ничем не заменить. Я говорю, ты где, как? Я говорю, я в дороге туда-сюда. Ну все, говорит, в дороге, не в дороге, счастливо тебе доехать, ты сегодня у нас председатель. Я говорю, подождите-ка. Вот мы собрались, мы решили тебя. Я говорю, подождите, ну так не бывает. Это серьезная организация, в моем понимании, это серьезный шаг, я так не могу. Они говорят, нет. Я говорю, нет. И вот, ну в дороге, представляете, я по телефону с ним, я говорю, ну дайте мне хоть 2 дня, приеду, соберемся, поговорим. Хорошо, хорошо. И буквально через 3-4 дня мы собираемся.
собрание проводим, Султан, говорю, Абу Банов, как я говорю, он отчитался, поблагодарил, сдает, и ребята начали голосование туда-сюда. Я говорю, подождите, дайте тогда мне хотя бы слово, я могу свое мнение сказать или как-то. А что, мы так, мы это, нет. Я вышел, ну, во-первых, спасибо им большое, ребятам, сказал за это. И у меня условие было такое. Я говорю, если мы идем по этому пути, а момент был такой, что вот в Абхазии, здесь, каждый пытался там свое что-то сказать, что-то изобразить, какие-то это. Я говорю так, если мы начинаем работать, я только так. Во-первых, как минимум 2 зама должны быть. Я один это все успевать не буду. Там может быть не такая большая нагрузка, но работа в любом случае есть. И во-вторых, любое решение, которое касается Союза абхазских добровольцев здесь, на Карачаево-Черкесской территории, в Абхазии и по Северному Кавказу, где мы живем, ни один вопрос самостоятельно никто не принимает решение. Такое глобальное имя. Это, говорю, мое условие. Вот есть замы, есть у нас союз, если какой-то вопрос серьезный, собираемся, выносим решение, только решение большинства. Ни председателя, ни зама, ни командира, который там во время войны был. Именно решение большинства. Они говорят, да, мы согласны. И вот на этих условиях я пошел работать, будем закрыть, хотя это общественная организация. И сразу же в тот момент ребята мне начинают, вот, нам единственное, что нужно, вот вы в курсе, памятник Союза абхазских добровольцев, ребят погибших. Вот нам поставить этот памятник. Вот, как хочешь, ты входишь туда, входишь сюда, ты такой, ты... Я говорю, вот поэтому вы меня избирали. Они говорят, и не только поэтому. Ну, сегодня, еще раз говорю, благодаря Всевышнему, спасибо ребятам, которые подтолкнули меня на это. Спасибо Жид Борисбеевичу, который с пониманием отнесся к этому. И отдельное спасибо всем ребятам, которые материально вложили, морально, физически. И сегодня мы видим этот памятник, который стоит Аллея Славы. Я напомню, в сентябре 2016 года при поддержке главы республики и непосредственно по инициативе Союза абхазских добровольцев на Аллее Славы, площадь Кирова, города Черкесска, был установлен памятник абхазским добровольцам. Погибшим ребятам. Да, погибшим. Ну, естественно, кто живые, мы обычно приходим туда, чтобы ребят вспомнить, друг друга увидеть. На День добровольца, на День Победы. Как-то так. Да, очень серьезное мероприятие, если честно. Ну, и после этого, вот 3 года я проработал, занимаюсь, и пошло вот это движение Абсадгил, создание. Мухиддин Ильич меня пригласил, говорит, вот так, как ты на это смотришь, что... Я в тот момент сразу сказал, что мне нужна пауза, мне нужно собрать ребят и объяснить им тему и поговорить. Дело в том, что по сравнению с остальными абазинскими общественными организациями, Союз абхазских добровольцев, он у нас многонациональный. Там у нас и русские ребята, и абазины, и черкесы, и карачаевцы, и нагайцы, осетины, которые жители отсюда. Поэтому одна сторона, то есть ребята абазины собраться решить этот вопрос, мы морально не имели права. Поэтому я собрал ребят, объявил собрание, ситуацию объяснил. Прежде чем им объяснить, мы разговаривали с Мухиддином Ильичем, что, как мы себе представляем. То есть мы будем автономно также работать, свои дела делать, но когда есть общий вопрос, и ребятам объяснил. И в тот же момент там у нас вопрос такой же встал, я лично был инициатор. Например, вот черкесская сторона, ребята, которые находятся. Я говорю, ребята, если будет создаваться черкесская какая-то организация общая, и вы считаете, что давайте так же собираемся все, если решаем вопрос, входим в Ногайскую, в Карачаевскую. То есть мы себя не ограничивали нигде никем. И ребята, я им благодарен, ни одного даже возражения, воздержания, сказали с удовольствием, потому что любое объединение в хорошем русле, в хорошем направлении, я думаю, что только на пользу, поэтому и после 2-3 дней паузы общения с ребятами, я сказал, что наш союз готов пойти в Абсадгил. какая интересная история. И вот с тех пор мы находимся в Абсадгиле. В принципе, вы живые свидетели, которые видите, что
пытаемся принимать более или менее активное участие в жизни нашего народа. Как это получается, не получается, это уже оценивать не зрителям, то есть здесь слово зрителям не подходит, а нашему народу, нашим людям, которые смотрят и наблюдают за тем, что происходит у нас. Вот здесь, кстати, на этой ноте, насчет активного участия, я бы хотел два узла связать. Узел того, что я вас лично знаю как спортсмена, и узел того, что основные мероприятия, которые вы предлагаете, в основном касаемо спорта. Мне лично это, честно, очень приятно, почему? Потому что я хоть сам и не спортсмен, но спортивные мероприятия для меня всегда приоритет, это всегда интересно. А конкретнее, если можно узнать философскую сторону и как вообще зародилась такая идея, но я так понял, эта идея уже существовала давно, это проведение турнира на Кубок Союза абхазских добровольцев среди ветеранов. Да. Это от 40 лет и выше. 45. 45 и выше, Плюс, да. да. И первый прошел в Апсуа, я помню, вы еще нам рассказывали, что вы берете аулы по алфавиту. Да. Вот я не буду у вас забирать ваши слова, вот расскажите, пожалуйста, подробнее об этом мероприятии. Ну, насчет спорта, как вам сказать, как-то получилось, что отец меня к спорту с детства приучал. Я за АМЦА Старокувинск, футбольную команду, отыграл 17 лет в республике. Чемпионат. Я начинал с чемпионата Карачаево-Черкесской области, КЧАО. Вы слышали, ребята, вот этот момент, когда кровь начинает Начинал бурлить. с КЧАО и закончил республикой. До меня эта команда была, там конкурс был бешеный, чтобы попасть туда. Нас больше мы и на замене сидели долгое время, как-то конкурс был. Команда была сильнейшая. Это я сейчас хвалю не лично себя, а свой аул, я думаю, что я имею право, и команду АМЦА, которую знаю по республике, в принципе, везде. И что хочу сказать, неоднократно кубок Ленинского знамени тогда был, и кубок республики, я один из обладателей. Чемпионами республики и области мы становились многократно. И что могу сказать? Почему насчет футбола? Ну, футбол вот с детства вырос с футболом. До армии я играл тогда, вот когда область была, это был, я в армию ушел в 1985 году. Вот до 1985 года, чтобы участвовать в чемпионате области, тогда же колхозы были. Колхоз должен был выставлять взрослую команду и ученическую, детскую. Без детей команда не допускалась. Это опять-таки правильно делать. Сейчас мы понимаем, что детей привлекали к спорту, да. Поэтому я до армии играл за молодежную. В 1987 году вернулся с армии. И с 1987 года играл за взрослых. И начиная, вот самое дальнее, куда мы ездили, это Куржиново. Урупский район, да, почти район. Краснодарский край. Да, Куржиново, Красный Восток, Карачаевск. Остальное так, Джигута, Хабез и Канхалк, это уже как дома считалось. Поэтому сегодня, благодаря футболу, наверное, нет ни одного населенного пункта, где была футбольная команда, где я не знаю людей, где меня не знают. Когда я это говорю, это не только я, вот ребята, все мои, кто со мной играл. То есть после футбола мы всегда, футбол это, знаете, коллективная игра. Мало того, команда большая, плюс болельщики. Пока игра идет, болельщики знакомятся, кто-то друг друга узнает, кто-то с кем-то учился, кто-то с кем-то работал. Это, как вам сказать, очень живое общение. Вот эти 120 минут можно бегать. 2 по 45, когда добавочная, 120 это максимально. На поле всякое бывает. И стычки, и травмы. И самое главное, нас учили наши взрослые, и мы детей учим благородство проявлять. Это спорт. Как бы больно он тебе не сделал, лучше подойти. Если ты ему это сделал, я думаю, что специально никто никого там не роняет. Если это игровое. Если получилось, подошел, извинился, по плечу ударил, поднял, уже и человеку становится приятно, получилось так. Да. Потому что в одночасье может с ним такое случиться. Поэтому футбол он объединяет, в моем понимании. И когда Абсадгил
создали, когда мы вошли туда, когда начали планы, то есть меня сразу осенило именно привести для начала, если мы касаемся абазинского народа, турнир. Турнир именно однодневный, потому что надолго растягивать не получится, ветеранский. Потому что те ребята, которые были со мной в Абхазии, в принципе, они уже все ветераны для футбола. В честь них, в честь погибших, чтобы объединить людей, поднять футбол. Кстати, футбол сейчас, ну, можно сказать, ни на каком уровне по республике, к сожалению. Ну, проблем много, я думаю, что одна из проблем это тоже спорт и тот же футбол. Я просто вспомнил то время, как мы играли, какой азарт был, что было. Ну, попытался поднять этот азарт, вернуть людям, что получается, пока посмотрим. Ну, и первый турнир в прошлом году, 13 аулов, всем мы объявили. К сожалению, Рапагу не смог выставить. Рапагу не смог, и Вайдан не смогли выставить. Убина по каким-то непонятным причинам, им самим они отсутствовали, остальные все команды были. Ну, что сказать, во всяком случае, по отзывам, турнир прошел, ну, для республики, я думаю, что на высшем уровне, не только для Абазин, на республике, на высшем уровне. Многие ребята постарше меня, которые меня знают, ну, честно говоря, мне неудобно даже было, благодарили, говорит, такой праздник ты устроил, ну, я как, ну, идея была, но там многие ребята мне помогали, те же наши лошары ребята, поэтому и мы решили этот турнир ежегодный. Вот в этом году будет второй год, я надеюсь, что все будет нормально. Почему мы до сих пор не провели? Прошлый турнир, во-первых, было очень жарко, и ребята попросили перенести хотя бы ближе туда, к августу, к сентябрю, чтобы как-то. И вот, а идея, чтобы никого не обидеть, как будем проводить турнир, я сказал, что 13 аулов, просто в компьютер закладываешь название, нажимаешь кнопку по алфавиту, и он сам расставляет. Но аул Апсуа, он со стороны, если посмотреть, буква А, и, к большому сожалению, Альберт Агиров, первый, кто погиб, наших ребят, он с этого аула. Поэтому все как-то совпало. А в дальнейшем я сказал, что чтобы опять ни для кого обиды не было, в любом случае, если будет все нормально и будем это проводить, значит, каждый аул. Также по алфавиту. Чтобы никто не подумал, я со Старокувинска, что я потащил весь турнир в Старокувинск, или у меня друг с Красного Востока пострижил туда, чтобы этих вещей не было. Мы решили идти поэтапно. Для начала хотя бы каждый аул, если мы проведем по одному разу, я думаю, что этот турнир будет иметь будущее. Да, конечно, это уже сколько лет. Вот. А потом, если опять-таки футбола касаться, дальнейшие планы в этом году, опять это моя идея, провести чемпионат, полный чемпионат среди абазинских аулов, среди молодежных команд. Первый круг уже завершили. Вот сейчас ураза, поэтому взяли паузу, многие ребята делают уразу, поэтому тяжело заставить человека бегать. Поэтому первый круг прошел, вот заканчивается ураза и будет кубок. Кубок заканчивается, второй круг. Ну, то есть эта схема наработана, там ничего нового не придумано. Вот как чемпионат республики был, тот же чемпионат вместе с кубком, только среди абазинских команд. Дальше мысли какие? Вот по ветеранам, если 2-3 раза еще поиграть, выбрать какую-то общую стратегию, одну команду, сборную хочу я сделать, и поехать в Абхазию. Также турнир провести можно в Гаграх, можно в Пицунде, можно в Сухум. Потому что, я же говорю, у нас товарищеские встречи были в 1988 году. В Пицунде мы играли с абхазской командой. В 1987 мы ездили, в 1987, кстати, там вот эти, мы находясь там, начались первые вот эти волнения. А сейчас, слава Всевышнему, таких проблем нету. Ветеранов собрать, ребят, поехать в Абхазию на неделю. Ну, перед этим, естественно, поговорить с ребятами, там есть близкие, можно новый фонд создать, команду, не то что создать, поиграть с ними. Ну, такая мысль.
И молодежная вот эта команда, опять-таки мысль есть, сделать сборную одну хорошую, может быть выйти на уровень уже Ставропольского края, юга России, как ребята потянут. Это, ну, футбол, опять-таки, я же говорю, это очень многогранная игра. Да. Также я не упускаю и не опускаю момент материальной стороны, поездки, форма. Это все требует финансовых затрат. Посмотрим. Ну, ребятам своим я всегда говорю, ребята, чтобы люди в вас вкладывали, помимо желания финансов, вы должны показать игру. Поэтому также сборную сделать молодежи, поехать в Абхазию, почему не сделать турне? Поиграть в Абхазии, пообщаться, да, пообщаться. Сблизиться. Это все идет и делается для того, чтобы народ объединить. Вот я выбрал то направление, то есть зная, что футбол это очень красивая, сильная игра, плюс болельщики, как я говорил, много общения, и я думаю, что пока идем по правильному пути. Да, но судя даже по отзывам, комментариям и количеству лайков даже в социальных сетях и тому, как люди ожидают следующий там итог туров, или как они стараются предугадать там, или спросить, а где следующая игра будет и так далее, ну, это было в самое прям вот яблочко, как говорится, футбольный турнир. И на самом деле, да, я думаю, может даже кто-то сейчас нас смотрит, когда вот, в принципе, в этом же кабинете мы находились, проводили жеребьевку, обсуждали какие-то более такие тонкие моменты, представители каждой команды, каждого аула были. Поэтому все, в принципе, должны знать, что Заур Гузерович приложил непосредственно свою руку к этому, что, в принципе, мы все должны благодарить его. Почему? Потому что, ну, откровенно стоит признать, если бы вы не начали всех дергать за ниточки и говорить, ребят, давайте уже проведем турнир, я так думаю, это только на уровне идей бы и осталось, скорее всего. Может быть, кто-то другой бы начал. Заур Гузерович, вот сейчас, прежде чем мы перейдем к вопросам от наших зрителей, задам немного такой вопрос, немного касающийся политики, но политики зарубежной. А вы как политик и непосредственно человек, который душой болеет за Абхазию, впрочем, как мы все, но вы больше нас, я это знаю. Совсем недавно, вот неделю назад, государство Сирия признало независимость республики Абхазия. Вот тут какой комментарий хотелось бы услышать, вот ваш взгляд на этот шаг, какие, ну, не знаю, не хочется прям глубоко в политику уходить, обсуждать это, но в тот же момент вот ваша первая реакция на новость, ваша, не знаю, первая мысль о том, что какие-то, может, плюсы и минусы в этом есть. Ну, это, наверное, мы не будем затрагивать, чтобы не уходить в политику. Ну, просто расскажите свои реакции. И Сирия, в принципе, она не так близко, насколько я знаю, не так много стран признали, там Венесуэла, может, Гватемала, ну, там 3-4 страны, ну, еще и Российская Федерация возглавляет список. Вот о своих мыслях скажите на тот момент, когда вы узнали эту новость. Ну, в принципе, когда прозвучала новость о том, что Сирийская Арабская Республика признала Республику Абхазия, первая мысль, как у любого нормального человека, приятная мысль. Дело в том, что, к сожалению, пока Сирия, к великому моему сожалению, не прошла, да и сейчас проходит страшную войну, кто-то называет ее гражданской, кто-то как угодно называет, любая война есть война. И я думаю, что сегодня Сирийской Республики наша страна, а наши махаджиры, которая диаспора живет в Сирии, я думаю, что они в стране не остаются. Ну, я чисто рассуждаю сейчас как просто сторонний наблюдатель. Я думаю, что Башар Асад в курсе, кто что там делает, я имею в виду наших махаджиров, ребят. Это наши братья. И, видимо, кто-то ему подал эту идею, сам к этому пришел, я не знаю. Но раз он признал, мы ему признательны, спасибо ему большое. Дальше что? Дальше надо вот эти обороты набирать,
чем больше стран признает, тем быстрее станет все на свои места. Да. Абхазия сегодня уже в этом году 25 лет будет окончания войны. 25 лет, я думаю, ну, это в геополитическом или в таком пространственном, это не время, это просто какой-то мир, но тем не менее 25 лет мы понимаем, что это солидный возраст. Ну, четверть века как-никак. Четверть века. Поэтому раз страна живет плохо, хорошо, кому-то нравится, кому-то не нравится, кто-то отзывается так, не так, но мы знаем, что есть государство, Республика Абхазия со своим институтом. Чем богаче будет эта республика в прямом и в переносном смысле, я думаю, что она как наш ближайший сосед, а мы, абазины, естественно, выходцы оттуда исторически. Я еще раз говорю, чем богаче и стабильнее будет этот регион земного шара, для нашей республики и для нашей страны в целом, я думаю, это только положительно. Да, согласен с вами. Только Очень положительно. такое, знаете, весомое экспертное мнение сейчас услышал. Стараюсь потом пересмотреть наш эфир на YouTube. Тогда вот следующий вопрос. Все же позволю себе немного углубиться в политику. Ваш комментарий, короткий. Даже среди представителей других национальностей, не только база абхазского и даже возьмем адыгского этноса, вызвала такое, знаете, саркастическое, что ли, отношение, ухмылку, сиюминутная реакция наших друзей более восточной Абхазии, что они разорвали отношения с Сирией дипломатические. Вот здесь, если можно, также экспертное мнение, вот, почему так происходит? Вот, ну, может, в силу возраста я не понимаю, может, не так уж сильно начитан в сфере политологии или вот этих политических всех, политической арены, да, вот игр, которые там происходят. Чего они, ну, что это, показатель чего это? Ну, опять-таки, чисто мое мнение. Я вам выражение вот классика скажу. Миром правит интерес. Я вас понял. Это одной фразой вы уложили все. Говорит то или это, миром правит интерес. Я вас услышал, Заур Гудерович. Все, в принципе, больше добавить нечего. У нас есть вопросы, я так понял? Да, тут в 1999 году была устная договоренность о квотировании по национальному признаку. Как вы относитесь к этому вопросу? Считаете ли вы это уместным? Мы хотели без политики тут да, эфир, ну но тут видите, люди все увидели вас сразу, задают. да, вы вышло. Вы знаете как, лично мое мнение. Первое, это мое мнение. Ну, многие не согласятся со мной, многие поддержат. Во-первых, человек должен быть профессионал. В моем понимании. А потом уже национальность. Но, что хочу сказать, в любой национальности есть достойные люди. Если мы живем в многонациональной республике, естественно, если это квотирование мои старшие, наши с вами старшие, пусть устная договоренность принимали они. Я привык обычно прислушиваться к мнению старших. Свое мнение тоже есть, но если считаю, что это правильно. Но акцентировать только на этом, вот нам это, нам то, нам все, пока вот эти склоки будут, движения вперед не будет. Движения вперед не будет. Паритет соблюдать надо, в любом случае, на любом уровне. Но, я еще раз говорю, если на это держать акцент основной, тогда работы другой не будет. Это мое мнение. Как вы очень хорошо рассказали, честно. Я думаю, многие согласятся с вашими словами, особенно в моменте, когда было сказано, что паритет сохранять надо. А вот тут вопрос. Ну, так как вы в сфере администрации, скажем так, именно исполнительной власти. Законодательной. Да, прошу прощения, законодательной власти. Как дела с этим обстоят в соседних субъектах? Вот, например, Ставропольский край, свыше 40 национальностей, они же как-то дружно живут.
Нет, и мы дружно живем. Нет, подожди, что это Ну, вопрос какой-то провокационный. Не-не-не. А кто сказал, что мы не дружно живем? Не, я к тому, что как бы я имею в виду, Ну, я делаю замечание автору вопроса. У них вот же не смотри. возникает Нет, никаких нет, вот смотри, вопросов. в этом плане. Ставропольский край никак нельзя сравнивать с Карачаево-Черкесией. Я еще раз говорю, из всех республик. Вот соседний возьмем Адыгею, там адыгейцы и русские, в основном, есть остальные. Кабардино-Балкарию, кабардинцы и болгарцы. Чечня попадает, да, Осетия, там русские, осетины, Ингушетия, тоже мононациональная. Дагестан это вообще, она очень многогранная. У меня очень много друзей с Дагестана разных национальностей. Поэтому брать за макет Дагестан вообще, не то, что я не имею права там не рекомендовать для себя, я говорю, Дагестан это такое. Приехал, с друзьями увиделся, уехал. А так разбираться, они сами не могут разобраться, в моем понимании. Поэтому трудно. И поэтому Ставропольский край это, ну, чисто грубо, если говорить, тоже моно, в моем понимании. Остальные, ну, так, хотя там живут и наши братья, диаспора наша, и дагестанская, и карачаевская, и чеченская, которую я знаю. Но опять-таки армяне, очень большой процент в Ставропольском крае. Я знаю, у меня много друзей, с которыми я общаюсь. Поэтому, ну, все-таки там, думаю, что доминирующая идет представитель русской национальности. Представитель русской национальности, да. А у нас вот, у нас это жемчужина Северного Кавказа, я называю всегда, потому что вот 5 народностей, которые живут здесь, ну, не знаю, всякое было у нас, всякое есть, я думаю, что всякое будет, но мы все должны трезво смотреть на жизнь, прямо оценивать свою ситуацию и идти вперед. Вы знаете, в любом случае меня никто не победит. Дружить лучше, чем воевать. Да, да. А у нас, я же говорю, республика, вопрос этот всегда возникает. Честно говоря, когда акцент, еще раз говорю, делают на национальную принадлежность, акцент делают на паритет, акцент делают на вот эти отношения, ничего хорошего из этого не будет. Обострять никогда нельзя. Да, свое надо говорить, да, свое надо предлагать, да, свое надо представлять, где-то настаивать, но акцентировать и только этим заниматься позитива не будет. Вот к этому вопрос дальше. Не думали вы о том, чтобы сесть за стол переговоров с авторитетными общественными организациями для того, чтобы ликвидировать это квотирование? В будущем, может? Я, может быть, и думал об этом, но, опять-таки, мое мнение, почему я этот вопрос сейчас не поднимаю. Общественность, народ наш, Карачаево-Черкесия, я не говорю только об этом, народ наш, не готов к этому. Если сейчас сказать, отменить квотирование, это не то, что война будет или что-то, ну, опять будет бурлить, опять будет, короче, это, то есть, как вам сказать, если футбольным сленгом, лишний пас дать тем, кто хочет расшатать ситуацию, которая сегодня как-то более-менее успокаивается, и мы живем, в моем понимании, в стабильной республике. Да. Да, вопросов много, да, проблем много, вопросов больше, чем ответов, и это все понятно. Ну, сегодня так. Сказать, что руководство республики сидит на месте или не занимается, я бы не сказал. Ну, на самом деле, я как представитель даже больше сферы молодежной политики, тоже могу со своей стороны добавить, вот подхватываешь слова. Честно признаюсь, мне повезло по долгу, скажем так, своих данных побывать во всех 7 субъектах СКФО, ну, за исключением нашего 6. И я знаю людей, которые работают как в молодежной политике, в общественности, науке, там, в более каких-то серьезных структурах. И вот, подхватывая слова Заура Гузеровича, у нас действительно стабильная республика.
Какую сферу не возьми, у нас там хороший показатель, у нас есть довольные люди, у нас все улыбается, все растет. Да возьмем просто город Черкесск. Я помню, когда в 2006 году семиклассник выходил со школы, мне некуда было пойти, кроме как Дворец творчества. Сейчас у нас такая красота происходит. Да. Да, вот за ваш комментарий большое спасибо, Заур Гузерович. Я от себя лично благодарю, очень много людей боятся как-то это комментировать, но вы взяли на себя ответственность, и почему я это говорю? Хотелось бы просто, чтобы зрители понимали, что этот диалог не просто сотрясание воздуха, а действительно, как сказать, передача той философии взаимопонимания, добрососедства, которое вот сейчас между строк Заур Гузерович нам уложил. И тут небольшой тоже вопрос. Это все такая нагрузка. Это все столько друзей разных национальностей, столько вопросов, столько дел, столько совещаний, столько конкретных мероприятий, столько проектов писем. Заур Гузерович, вот как на духу, вот вы представитель старшего поколения, младшему поколению, откуда берется энергия? Вот только честно говорить. Только честно. Надо людей любить. Вы знаете как? Вот тут было сказано, нагрузка. Если друг для тебя нагрузка, это уже не друг. Поэтому я себе даже не представляю, чтобы мне было тяжело с другом общаться или к другу прийти, или чтобы друг ко мне пришел. А работа, работа это, как сказать, я не говорю, что я такие великие дела какие-то делаю, то, что на меня возлагается, стараюсь для этого. Есть целый штат у нас в парламенте. Спасибо девочкам, которые... все успеть, это невозможно. И письма подготовить, и ответить, и на совещаниях быть. Поэтому один человек не в силах это все сделать. А остальное силы откуда берутся? Просто лично мое мнение, опять-таки. Наверное, я так же. Людей любить надо. Человеколюбие. Да, и самое главное, слышать надо людей. Любой человек. Мне не разные, но слышать надо всех. Не значит, что принимать все, но слышать надо всех. Да, очень мудрые слова. Я запомню их. Да. И потом же есть такое выражение, видимо, я его придерживаюсь. Человек один счастлив быть не может. Согласен. Если начать с ячейки, с семьи, если у тебя, например, ребенок не доедает, если мама у тебя далеко, ты ее не видишь. Один, если у тебя какие-то деньги есть, у тебя диван есть, там телевизор, это несчастье. Дальше, вот у тебя все шикарно, а сосед, у него крыша протекает, ему это есть. Я утрирую. Как ты можешь вот в окно смотреть, ты несчастный, а ты счастливый, можешь себе это. Может быть, это как-то философски, как это будет выражаться, я не знаю, но я одно точно знаю. Человек один счастлив быть не может. И дальше идешь уже. Сосед, улица, город, республика, страна. Может быть, замахнулись мы с тобой далеко, но я думаю, что любое великое и из малого состава. Да, согласен. Как-то вот так. Заур Гузерович, спасибо вам за ответ. Подобные вопросы мы задаем вам, потому что считаем вас человеком, который сможет достойно отстаивать интересы своего народа, решать вопросы дипломатично и качественно. Спасибо. Какой хороший комментарий еще прислали. Спасибо большое. А сколько у нас еще времени, подскажите, пожалуйста? Минут 10. Минут 10 у нас еще. Да. Хорошо, тогда такой вопрос. Немного возьму философский. Как вы относитесь к тому, что очень много людей покидают аул, покидают республику? К чему вопрос, например, ни в коем случае ничего плохого не подумайте, мне просто интересно экспертное мнение. Я понимаю, это все социально-экономическая ситуация. Но все же, может, у вас найдутся слова мотивации, слова, которые вернут людей или сдвинут с пути того, чтобы оставить края родные. Очень много молодежи, в частности представителей нашей национальности, это опять же вопрос личный.
они, когда уходят, уезжают учиться в другой город, или же отучившись, возвращаются, но рвутся в большие города. Там столица, северная столица и так далее и тому подобное. Но как человек, который тоже там бывал, который тоже прожил какой-то определенный, но небольшой, конечно, период времени там, я для себя, например, понял, что это не всегда панацея. Но эта тенденция наблюдается, и наблюдается причем все больше и больше. Мы понимаем, что это экономическая. Но вот есть же и другая сторона, и вот мне услышать, Заур Гузерович, вот какие бы слова можно было подобрать, чтобы вот как-то смотивировать людей остаться и вернуться на стезю, где родился, там и пригодился. Знаете, вопрос такой, как вам сказать. Например, если за макет взять мой аул, ну да, ребята, многие уезжают, многие остаются. Если экономическую сторону брать, то есть сегодня, опять-таки говорю, ни завода, ни фабрики, ни переработки, ни хранения, ничего. Потенциал – земля. В советское время это был колхоз. Сегодня паи розданы, и люди занимаются. Ну, например, лет 8-10 назад так было. Кто-то занимался, кто-то нет. Сегодня, вот я рад этому, я думаю, что многие, ни одного клочка квадратного метра не обрабатываемой земли нет. Да. Ребята, молодые ребята, которым по 20, по 22 года, и пашут, и сеют, и веют, и есть кто занимается. Есть, которые выехали. Ну, трудно сейчас кого-то осуждать, но сугубо лично мое мнение, молодежь наша, определенная часть, наша, опять-таки говорю, уже не за свой только аул, и не только за Абазин, вот интернет испортил. Как я ожидал эту фразу. Я вам честно скажу, потому что, вы знаете как, помимо полезной информации, я прошу за непарламентские выражения, грязи много-то. Вот насмотрятся ребята, уже не приору хотят, грубо говоря, а Бентли. Не 10 тысяч зарплату хотят, а $1500. Да. Ну, я утрирую. Я вот, понял. насмотревшись на все это, ну, на золотую ту же молодежь, тех столиц, про которые ты говоришь, и про то, про все. А молодежь, она же как губка, она впитывает все подряд. Фильтра нет. Трудно объяснить. На своем примере показывать, да, многие говорят, ну, это было тогда, это было у вас, поэтому это одно. Второе. Естественно, чем больше потенциал будет в населенном пункте, тем больше он будет развиваться. Но для развития нужен толчок, для развития нужен стимул. Этот стимул что? Сегодня у нас, вот по проекту должны в этом году начать, если не ошибаюсь, Дом культуры в ауле, его нет. Я же говорю, в советское время, когда колхоз был, Дом культуры был, спортзал был, сельский совет был, библиотека была, и вот эти спортивные мероприятия колхоз выделял, естественно, отдельно статья бюджета была, и футбол, и волейбол, и шахматы, и куда только не ездили, и скачки, было все. И в один момент был провал, 90-е годы, который мы прошли, ну, с какими-то потерями, но, слава богу, выжили, как говорится. И вот этот вакуум, что образовался, ну, заполнено непонятно чем. Ну, то, что я вам сказал, чем это заполнено. Поэтому, а что молодежи сказать? Сказать, что вот где лучше, там и живи. Каждый родитель хочет, чтобы его ребенок был в достатке, чтобы у него было все хорошо. Ну, опять-таки, это уже меркантильно. Меркантильно. Поэтому тут индивидуальный подход. Поэтому, ну, если лично про свою семью сказать, тут старший сын, неудобно эти вещи говорить в открытом эфире, но у меня старший сын закончил военный университет,
Министерства обороны в Москве. Он военный переводчик. Ну, по его службе здесь... Ну, это, ну, да, у него работы нет, да. и поэтому он 8 лет находится во Владивостоке. Сказать сейчас, бросай службу, верни сюда, будь рядом, мне сейчас ему предложить, честно, нечего. И с другой стороны, а самое главное, ему нравится служить, поэтому пусть служит. То есть образование, с одной стороны, которое вытягивает тебя с родных мест и уводит... Я понимаю, я когда задавал вопрос, конечно, я понимал, да, что образование, обстоятельства, жизненные обстоятельства, это все, да, это тезисы, да. аргументы. Ну просто бывает же статистика, когда в принципе этот же человек может здесь себя занять, применить в чем-то. Это... Но он просто вот как бы скажем, рвется к чему-то, к какой-то мечте. Вот. Как понять? Вот. Все-таки проблема в современных технологиях. В современных технологиях, да, их можно использовать. Сегодня, вот еще раз вернусь к тем ребятам, которые обрабатывают землю, да, у них на тракторах и пейджеры стоят, и датчики стоят, то есть электроника помогает. Да. Это одна сторона. А другая сторона, когда они с утра до вечера сидят дома в нем и смотрят, как там хорошо, как там замечательно, почему здесь не так, ну, не бывает так, что везде было замечательно. И труд. Сельская жизнь, она связана с физическим трудом, но, к сожалению, сегодня мало кто. Опять-таки это переходит на экономическую. Ну, вот чем заниматься? Земледелием и животноводством. Животноводство сегодня, получается, невыгодно по подсчетам ребят. Сейчас же каждый может экономику свою посчитать. Ну, конечно. Поэтому тут обижаться на молодежь, что она уезжает, я думаю, что одна молодежь здесь виновата быть однозначно не может. Взрослые тоже быть не могут. Тут уже политика, геополитика и экономическая подоплека. Если бы экономически были как-то более стабильно, я думаю, что ребята здоровые, мощные и физически, и физиологически, и морально. Почему бы не пожить? Сегодня в любом ауле есть газ, есть свет, есть вода. Да. Ну, инфраструктура вся. Инфраструктура вся есть, все налаживается. Думаю, что вот мечеть у нас шикарная в ауле. Если дом культуры еще будет, школа. Ой, школа у вас просто номер один везде во всем. Это. Да, детский сад сегодня он заполненный, переполненный даже. Поэтому жизнь налаживается. Давайте последний вопросик от зрителей и закругляемся. Есть ли у вас кумир, если есть, то кто? О, хороший вопрос. Это очень абстрактный вопрос. В каком направлении кумир? Ну, человек... Честно я вам скажу, без всякого зрения, для меня был кумиром и остается мой отец. Ух ты. Да, во всех отношениях. К сожалению, его со мной сегодня нет, но память жива. Только так. Да, большое спасибо. Что, друзья, очередное объявление. Как обычно, мы завершаем эфир тем, что снова призываем вас присоединиться к нам на видеохостинге YouTube. Друзья, это очень легко делается. Вы просто вводите свои определенные данные. Это логин, пароль. Если у вас его нет, регистрируйтесь по номеру телефона. Добавляйтесь к нам, подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, это уведомление, соответственно, и смотрите весь медиаматериал, который мы генерируем, стараемся для вас. А почему мы это часто говорим? Почему? Потому что чем больше будет вас на нашем канале, тем больше людей услышат непосредственно не только об Алашара, об Садгил и других организациях, а вообще о народе Абаза в целом. Поэтому очень-очень рассчитываю, что и после этого эфира у нас прибавится наших зрителей. Заур Гузерович, честно, не могу подобрать слова, как выразить благодарность за такой эфир. Это, знаете, один из немногочисленных таких эфиров, когда вот просто сердце кровью обливается, то ли от радости, то ли от осознания каких-то хороших моментов, каких-то не очень хороших, но одним словом, это было нечто грандиозное. Большое вам спасибо, что вы пришли, большое спасибо, что вы нашли время в своем графике. И большое спасибо, самое главное, за те слова, цитаты, фразы и за тот ритм и ту художественную насыщенность нашего с вами диалога. Почему? Потому что лично я для себя очень много чего подчеркнул.
Вы, скажем так, вот это тот самый момент, капля, кирпич закипел, вот это тот самый кирпич готовый, вот, в становлении меня как личности и вообще как человека, профессионала и тому подобное. Поэтому большое вам спасибо лично, большое спасибо от лица нашей команды, которая ведет прямую рубрику «Прямой эфир с гостем». И пожелаю вам неиссякаемой энергии в вашем труде. Пожелаю вам еще больше идей, которые вы будете с нами делиться. Мы с вами в рабочем порядке часто беседуем, но я так чувствую, есть моменты, когда вы просто, может, где-то нас загружать не хотите. Давайте смело, ничего страшного, мы справимся. Раз вы справляетесь, то мы подавно должны справляться. Поэтому большое спасибо. Не знаю, просто у меня эмоций много. И хотелось бы просто пожелать еще больше светлых мыслей, чтобы вы озвучивали нам и не жалели их, не жадничали эти мысли от нас. Спасибо вам большое за вашу работу. Удачи вам всем. Большое спасибо за организацию.